В эфире программа «Пациент». Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о ФАПах – фельдшерско-акушерских пунктах. Жители сел нашей страны в послевоенное время не понаслышке знают, что значит остаться без возможности первой медицинской помощи. До ближайшей больницы несколько километров, а пациента нужно спасать здесь и сейчас. Вот для таких экстренных случаев и существуют ФАПы. Функционируют ли такие медицинские пункты во всех селах Абхазии? Укомплектованы ли они и сколько жизней удалось спасти? Чтобы ответить на вышепоставленные вопросы, мы разделили программу на несколько частей. Сегодня мы расскажем о ситуации в Очимчирском районе. ФАП – это лечебно-профилактическое учреждение, осуществляющее начальный этап оказания медицинской помощи в сельской местности. Они работают под руководством амбулатории, участковой или районной больницы. Необходимость подобного звена здравоохранения определяется малой плотностью проживания населения, в отличие от компактного городского. Пункты располагаются в наиболее отдаленных селах, делая медицинскую помощь для жителей более доступной. В Очимчирском районе 27 сел. В 24 из них работают фельдшерско-акушерские пункты. В основном работают по одному медработнику в селе. Но те села, которые больше населения составляют, там по 2, по 3. Есть таких 2-3 села, где у нас по 2, по 3 сотрудника. В целом по сельской местности у нас задействовано 33 медработника по селам. Условия, в которых они работают, хотелось бы немножечко об этом сказать. В послевоенный период времени как-то так получилось, что они вынуждены находиться либо в здании администрации района, либо при школах. Что не совсем правильно, потому что желательно, чтобы у медработников была своя территория, свои помещения, потому что это связано с различными заболеваниями, в том числе инфекционными. И не очень желательно, чтобы пациенты приходили в лечебное учреждение, понятно, должны, но в какие-то общественные посещали без надобности нежелательно. Так сложилось, что после войны вот такая ситуация. В основном они располагаются в здании школы, либо в здании администрации села. В нескольких селах есть самостоятельные помещения. И в 2 селах, в Кутол и в Джигердах, идут строительные работы. Подготавливается помещение под самостоятельное помещение ФАПов. Что радует. Главврач отмечает, что такие медпункты выполняют огромную работу. Без них было бы тяжело, говорит она. На местах оказывают квалифицированную помощь. Если же этого недостаточно и пациент нуждается в углубленном лечении, то второй этап уже больница. Работники ФАПов консультируются с главврачом и совместно принимают решение, госпитализировать больного или нет. Специалисты отмечают, что благодаря местным медпунктам смертность в районе существенно снизилась. На самом деле у них достаточно большой объем работы, потому что к ним обращаются по любому поводу. Это по заболеванию, это они выполняют назначение врачей, допустим, у себя в амбулатории. К некоторым пациентам они ходят на дом, там выполняют процедуры. Кроме того, почти в каждом селе есть школа, и они ведут наблюдение за детьми, за санитарным состоянием, проводят профилактические прививки, то есть, беременных женщин выявляют, ориентируют, направляют, куда они должны прийти, к кому обратиться и так далее. То есть вот такая ситуация. Мы постоянно в контакте. В месяц раз мы проводим совместные встречи, то есть они каждую последнюю пятницу месяца посещают больницу нашу. Мы собираемся и обсуждаем текущие вопросы, обсуждаем, как обстоят дела. Сейчас недавно была, пандемия. В пандемии тоже участвовали наши медсестры, в том числе и на дому оказывали помощь, заболевали сами, выздоравливали и возвращались к работе. То есть очень даже, я могу сказать, достойным образом показали себя
в пандемию. Кстати говоря, к концу, когда уже совсем сложно было с Гудаутским госпиталем, наши медсестры сельской местности выезжали туда по графику, тоже поучаствовали в этом деле. Каждое утро заведующая ФАПом села Кында Гасида Пкин приезжает сюда на автобусе из Адюбжи. «Я люблю свою профессию, и никакие трудности меня не остановят», — говорит она. У нее долгое время не было возможности поработать. Получила медицинское образование, но семья оказалась важнее. Много лет занималась воспитанием детей. В 2017 году ей предложили занять должность заведующей медпунктом в Кындах, и она с удовольствием согласилась. В Адюбже тоже есть подобный пункт, но штат там был занят, поэтому она не упустила возможности поработать в соседней деревне. Смотря как больные, бывает до 4, бывает до 5, как больные поступают. Бывает до 3. Ну вот они мне звонят, вот так есть срочный. Летом обычно есть укус пчелы. Бывает летом в основном задерживаюсь на работе. И помимо в селе еще есть в самой моей деревне тоже очень многие обращаются в Адюбжах тоже. И вот. Ну а что беспокоит их в основном? Гипертоническая болезнь, давление, высокое давление. У кого сердечная недостаточность после ковида появилась, учащенный пульс. Очень многие жалуются на головные боли, на суставы. Человек поступил с давлением, могу поставить капельницу, сделать внутримышечно. В основном вот гриппозные очень поступают с ОРВИ. Сразу же антибиотики, рингер. Стараемся первую помощь оказывать, а потом направляем в медучреждение. Если видим, что чуть-чуть серьезнее, я созваниваюсь обычно с Мадуной Карбиевной. Любое суток времени могу позвонить, и она я с ней советуюсь, можно сказать. ФАП здесь располагается в здании администрации села. Комната небольшая, но с ремонтом и совсем необходимым для оказания первой помощи. Всеми медикаментами их снабжает Очимчирская ЦРБ. Прием здесь осуществляется бесплатно. Зарплата небольшая, но любовь к профессии и возможность наработать опыт для Асиды в приоритете. Обеспечивает Очимчирская ЦРБ, мы получаем физрастворы, систему необходимые. И когда у меня что-то не хватает, стараюсь сама, и глава администрации Чконя Зорик тоже помогает. Очень внимательный, спрашивает, что не хватает, как, чем помочь. И в субботу, в воскресенье у нас выходной, но если есть капельницы, я приезжаю в субботу, в воскресенье тоже. Потому что нельзя пропускать. Бывает, они в четверг принесут назначение, и я делаю 5-10 дней бывает. И в субботу, в воскресенье тоже езжу. Добираюсь на автобусе и приезжаю. На стене почетные награды за добросовестный труд и большой вклад в дело сохранения и укрепления здоровья, а также благодарности за неоценимую помощь в сложный для страны период борьбы с коронавирусной инфекцией. По словам Асиды, почти все в селе переболели ковидом. Вот когда был ковид, ехала на работу, и меня заставили выйти в Кингеве. Здесь больному стало плохо. Подошла, повезли, давление померила, все, но вижу, что там критическое. Вызвали Очимчирскую скорую, и мы отвезли его в Сухум. Спасли, он живой до сих пор. Здесь местный? Местный, да. Заведующая ФАПом обращается к своим пациентам, особенно к тем, кто перенес коронавирусную инфекцию, чтобы они чаще обследовались и следили за состоянием своего здоровья. В день она принимает 3-4 человека. Бывает, когда никто к ней не обращается, но она всегда на связи. В деревне ее знают все. С открытием ФАПа отпала надобность ехать в город за медицинской помощью, говорят местные жители. بس ماشينك بشعنة أكلك خارجون وبرات بريفيرك وخاطو حشترت وجيه بس ياو. أكلك ويباو وشمشيرة يعني يقوم رايحة وشمشيرة ما أقوى حصون بس وجه يعدلتيش بنسجي في بيش كسرتني عدلتيك تعالى تاخد متسترا كابي اللي تصام وجورو مجيومة ورجع شكتك رزم خد بلاد بجاخة
أبرا دعوت أبرا حلخشتوت الشادين حل ميكرو إنسولت أنت سخي وقنا كابينيتسا كواستوت أبرا من سخنا دعني ألطوت سنقوجو سنقول وقنا أبرا هايوت أبرا كابينيتسا كواستا ألطوت تارت حخوت كتر ريوب حبسي فرقنيزمو هاجاكلا تسخرات زبلود بسخة شمال حمزم والله برا يتحمل زمز تمي تسرع خذولا زمز را سسان بشيني بيجي بشكل خطوة وبريجي كابيني تسكو بري صلح عندنا يحزق صوت تاكل ينزل شتوب بس كنت любой зушьяз тезмухот мегянас бида. Абри адырдиште аяша зухна вая харгутынчхит агвамзерко заира цуждрует арташкуско ларат саат секунд гидагм хац аварцхраана лаюны луско кажна сапшим чишамазанко искянге брахамацлуит акатава وانزا دنا امزي في بسخوا زبرانا سيحبابج زنزاد تشيم خرناقو ادرغون خاجيسي في بسخوا агис насус машина соз дача да ано браха кимо брейцон ма бре тахт хаманала кота бхаляля хавой даван рцха уштелша зумлара وبس توي تدرلا يشرل شزالا دارت كان يشزحن وجا سيدا حيندني روما راح هاي روما يسكانجل خحكل رشد دارت بحس من شالو بتزغب من شالو وبريا رزقي حق شحته ببريا ارز زي شزحو يتبو بدود سنحرحو. Следующий пункт для нашей съемочной группы – село Тхина, которое расположено в 20 километрах от центра Очимчиры. Заведует ФАПом фельдшер Нона Кархалава, которая в июне месяце отметит 40-летний стаж работы. В этом же медпункте работал и ее супруг Юрий Кархалава, но во время войны он погиб, защищая родину. Раньше у ФАПа было отдельное помещение. Сегодня пункт располагается в здании администрации села, которое нуждается в капитальном ремонте, хотя в самом медпункте ремонтные работы проведены. Помимо фельдшера в штате еще медсестра. Для нее отдельно при школе есть комната, где она обслуживает детей. По словам Ноны Кархалава, больше к ней обращаются люди старшего поколения. В основном это гипертоническая болезнь, то есть заболевание сердечно-сосудистой системы, ОРЗ, ОРВИ, острые респираторные заболевания. Вот это в основном у нас встречаются. Есть, конечно, еще заболевания желудочно-кишечного тракта, язвы желудка или гастриты, острые отравления могут быть, укусы различных насекомых. В данное время у меня есть медикаменты для оказания первой медицинской помощи для снятия острого состояния, острого симптома. А в дальнейшем, если там я консультируюсь с врачами, консультируюсь в основном с главврачом нашего района Мадонной Карбевной, консультируемся. Дальше по состоянию больного, если там уже инсульт и возраст, там, соответственно, все, как бы на все смотрим. И решаем уже с врачом, куда отправить больного. Если нужно госпитализировать, то на скорой, или же смотрим на состояние больного, и уже или же родственники госпитализируют в соответствующее медицинское учреждение. Хочется отметить, что в любое время суток мы можем обратиться к нашему главврачу или же другим врачам в любое время суток, которые нам дадут рекомендации. Сегодня здесь проживает более 900 человек. Это 185 дворов. Фельдшер говорит, что почти все жители села перенесли ковид. Она оказывала сельчанам посильную помощь, но под конец и сама заболела. По ее словам, последствия ковида остались. Это тревожность и неврологические расстройства. Чувствуя свою ответственность перед пациентами, она редко покидает деревню. А если такое случается, то всегда на связи. Был в ее практике тяжелый случай, когда к ней доставили человека с укусами шмелей. Вопрос жизни и смерти пациента. Звонят ко мне прямо домой. То хорошо, что у меня оказалось все медикаменты, которые
могла бы, но очень такой тяжелый случай. Тяжелый случай, он вообще ничего не осознавал. И вообще у него давление было 0. У меня времени не было, чтобы проконсультироваться с врачами. Я еще их встретила уже у себя на калитке с 2 набранными шприцами. Мне сказали, уже по дороге они мне сказали, что я уже с выхода прямо 2 шприца ввела. А потом уже домой, уже другие медикаменты, уже к вену и вот так. И потом я уже звоню Карбеевне, что делать дальше. Уже температура поднимается, уже он как бы сознание приходит, уже давление где-то мигает, с 50 уже стрелка как бы мигает, стрелка просто. И уже проконсультировалась с врачом, спасли. А это тот самый молодой человек, которому заведующая ФАПом спасла жизнь. Манча Шинкуба работает преподавателем географии в местной школе. Для него Нуна Кархалава – крестная фея, ведь она вернула его с того света. Кстати, все жители села называют Нону Джульеттой. ونص عم تسحردا إلى تفزنا نص أبنا رجع ستحيد وبس تقول لك كن ساش تخنس يجد للقنزة وحاجة سيز قدوم يسفي سراج ولاد القنزة وحا وشمشرة أصوم قنصحن я уже избон сара, что ва жизнь нам гоз. Задыхался, но уже там вот это. А я драсфанисал лохан, абе Джулета Хакими Хамо, Свиналган, лучше нарга уже практически без нас хдыра да сыкан. С шаги сей катрахахан. И да, например, агуры слоуцос капельницы с хадрагулос, свена что ичадзомос бросшаши паханаха ларабре лопит алла как-то сдас жабшана убри капельница как до конца слоуцет убри нахаса потом с шарах сала гет хахучек хочет на самом деле на самом деле собрявой стача гирдырвает, свостах гирдырвает, свостаху. Я саханги сарабри был жабха на себя хаким, Джулета Акархала, Аннарс Фантисалгет. Сарасепш абрахкат раджаз зигизигил, лапсыз хамдакан жахарада, абрахат азари сиштаза. حكت هرجع يراد بسخو حمد. هذا زملا وجهك أبرياء خشكا ننشكو قبوي نسيا ويلرت أكود نسدت خا اسم شجع نسدت بوايد دنيت أخو كوجي قبوي نسا نتكرر يلرت أكود إشبالرم تكود. Вообще у фельдшера и пациентов в селе Тхина сложились доверительные отношения, испытанные временем. Она знает всех, и ее знают все. Население здесь привыкло к тому, что ее можно вызвать и в ночное время суток. Она приходит по первому зову оказывать медицинскую помощь, за что ей все и благодарны. Зукургала, таблетхина ката икунхо. Хавил рихзалаги схарти пше агураганы сухоп убыс зигшазуко. Ехепиам ташуқуала, а чем израджицко цирзит. Ицигинейцы хнициги ныртбани qoca шопката цепхазиша тахой пшабратхина гетахо. Брига цозиги ларал на палац храра героёна канпиги арцахез ныкам коюн пумкаларгила бас ичкана იყალწოს უშო ოხაცხაბჟონ ნასაჩი მაზარა ქთაჭოჟა თქინა ქთაბრი გოთოზი მაიზამა ტერიტორიალა ოხაცხაბჟონ აღზრგით გლანა брецана акпи ацхрара хойо первый помощь хойо лушурак бзезен илдыруе шакаве клар хахо бранас кытахзалис хот топ халахва пивши лушуша бзёб уцарай лымула гана хала и бзезен илдыруе дача кытак вакын пигяны басабри капельница арцома чакарцома брахи хава паги я хогиго Хорошо, когда я хочу издыруй. А уже дрымана района конзиниан, земзар яхуй сома акпи. Это ход схрары, сымша дхёб, да захёб и захолцот уската цепхазу сакха бишо. А хабрия кото вишат хиргула не сварста хамаха лушу шипхагулошузбо.
Убранзе лусура бзиоп, иаша ҵәыҟьан исҳәоит, ақыҭа ахьӡала зегьы рыхьӡала. Раԥхьатәи ацхыраара еснагьы нас араҟа ФАП аҟноуп иҟазҵо, аха иҳараӡакгьы ара аус зуа Нона Кархала ари иашаҵәҟьаны иахьеи уахеи, уахыҟам иахьаҟам иарбан аамҭазаалакгьы уанлыднагало еснагь раԥхьатәи ацхыраара азыҳәаны дазыхиоуп, аӡәгьы хаангьы мап ицәылгӡом. Иҳараӡакгьы абри аҿы ачымазара аныҟаз убриаҟара ирацәаӡаны апроблемақәа ҳазцәырҵуан, акапельница аҟаҵара, агәыр ҟаҵара, нас аҩны ахәышәтәра ҳәа уанаарышьҭлак аҩныҟа иааиуаз амедиаҳәшьцәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, лара лхы мшаҭаӡакәан. Абас иахьа уахеи ақыҭа, ҳара ҳқыҭа мацара акәӡам, иара ҳааигәа-сигәа иҟаз ақыҭақәа Ҷлоу, Мықә, Гәыԥ зҳәаз еиԥш Расаӡыхь захьынџьара дыргон. Иара убас ирацәоуп ахҭысқәа, нас убри аҿы ачымазараҿы абыргцәа нас наҟ изымцоз, ишьҭаз аиарҭа иамақәаз убарҭ ранализқәа зегьы еиҿкааны иҟаҵаны иҳалҭон алабораториақәа рахь иаҳгартә еиԥш. Абри аҟнгьы џьаргьы лхы дамеигӡаӡеит, иара абри ажәлар иқәынхоз ирыхҟьангьы лара заҟантә ачымазара лыхьызгьы уи иаша азыҳәаны ҳәашьа амаӡам. Раԥхьатәи ацхыраара убриаҟара инҭарҳәацааны иналыгӡоит лара лус. Ари ианрылҭалак ашьҭахь ачымазцәа иара аҭыԥ аҟны рхала имышьҭӡакәа дрыцны ҳақьым иҟынӡа инаганы абас мацарала лус гәыкала дазнеиуеит. Организацией ФАПов занимается главврач Ачимчирской больницы Мадонна Кишмария. В сфере здравоохранения она работает давно, с 1986 года и по сей день. По распределению она попала в Адзюбжскую участковую больницу, где было 25 койко-мест. Параллельно совмещала должность замглавврача района. По долгу службы ей приходилось выезжать в сельскую местность и проверять деятельность лечебных точек. У нее огромный опыт, и она знает работу изнутри. Организовать работу не тяжело, но для этого необходимо финансирование, говорит Мадонна Кишмария. Очень нужно иметь лечебные точки в селах, потому что расстояния все-таки не маленькие бывают, да, и порой несколько минут играют жизненно важный момент в жизни человека. Своевременность оказания медицинской помощи и так далее. Поэтому надо иметь, надо развивать, желательно улучшить условия. Они находятся у нас на нашем бюджете. Но бюджет маленький, недостаточно того финансирования, которое мы можем предложить. Значит, во-первых, они получают заработную плату, мы оплачиваем, да, и по возможности, скажем, год-два раза мы приобретаем медикаменты и предоставляем по селам. Также были международные организации, ЮНИСЕФ и другие, которые тоже оказывали посильную помощь, и образовательную они проводили, значит, тренинги по разным этим медицинским вопросам. С мебель была обновлена мебель в некоторых, значит, сельских медицинских учреждениях. И какое-то количество препаратов они получали. Вот сейчас, в данный момент, ситуация такова, что они зависят полностью от того, что мы можем предоставить. У нас, к сожалению, не такой большой бюджет, и возможности не такие. А село помогает, администрация села им тоже же, они же взаимодействуют, нет? Да, конечно, они оказывают посильную помощь, но финансирование идет от нас, то есть они у нас в нашем штатном расписании, а мы находимся как административная единица района. ЦРБ принадлежит в полном прямом подчинении, значит, администрации Ачимчирского района. Такая зависимость. Во многих ФАПах заведующие начинали работать до войны совсем молодыми. Затем был колоссальный опыт во время Отечественной войны. Они сейчас несут службу, сохраняя и укрепляя здоровье населения. Радует и тот факт, что в ряды работников медицины вступают и молодые специалисты, которые стараются равняться на старшее поколение.
Ведь здоровье человека самое главное. Если человек заболел, ему некуда обратиться, то это же самое главное, да, нежели там куда-то сходить и что-то там, какие-то культурно-массовые мероприятия посетить, и там есть условия, это очень хорошо. Но вопрос номер один – это обязательно здравоохранение, чтобы все человеку оказать могли, и чтобы человек не погиб по какой-то там оплошности или там потому, что чего-то не было. Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы улучшилась ситуация в здравоохранении. И в том числе касаемо фельдшерско-акушерских пунктов, да, они должны быть оснащены, вот, чтобы условия были лучше. А так, есть люди, есть желание работать. Не могу сказать, что трудно. Нет, не трудно. А контактировать с людьми не трудно, потому что есть понимание, что они делают, для чего они это делают, что это требует порядка, что это работа серьезная, связанная с человеческой жизнью. Ты берешь на себя ответственность, жизнь человека. Он тебе доверяет. И ты не можешь абы как. И тут нужно всегда быть сосредоточенным. Поэтому остались на своих местах те, которые знают, ради чего и что они делают, и вот, даже при мизерных зарплатах. Кроме основных обязанностей, медицинские работники ведут документацию, занимаются составлением планов и отчетов и в дальнейшем предоставляют их в медицинское учреждение, к которому прикреплен фельдшерско-акушерский пункт. Как нам удалось выяснить, ФАПы есть почти в каждом селе, и у жителей есть возможность получить первую медицинскую помощь. Поэтому в случае возникновения заболевания не забудьте обратиться в ФАП, пока болезнь не приняла запущенную форму. В следующей программе мы расскажем о работе медпунктов в других районах. Не пропустите, а я прощаюсь с вами. До встречи!